Ребята, перетопил камин 35. Вон он как горит. Я топил. И перетопил. Дальше что-то уже очень страшно. Очень страшно. 230 градусов температура самовоспламенения дерева. Вот такие дела. Надо как-то охлаждать. Я уже дверь открыл. Компрессором выдуваю потихоньку воздух. Было еще хуже. Сейчас еще куда не шло. Температура упала у нас немного. Из-за чего я пережил? Из-за того, что вот здесь вот только короб. Он находится выше полости каминной. Там находятся у нас черновые доски потолка. И они у нас деревянные. Соответственно, там температура доходила до 160. Сейчас температура там упала. Вот я могу показать, что до 120 дойдет. Я вентилирую, компрессором выдуваю оттуда. Вот просто получается пространство между гипсокартонным потолком чистовым и черновым потолком 10 сантиметров. И вот это пространство у нас нагревалось. Конечно, теплоизоляция есть от камина, но я целый день топил этот камин. Подкидывал. И в конце концов теплоизоляция что-то пропускала, какое-то тепло. И также пропускает тепло, и, видимо, и сам гипсокартон. Вот он весь очень нагрет. Он нагрет чуть ли не вот в этом месте, где выход из вот этой вот адской дыры. Тут не меньше 200 градусов он нагрет. Ну и, соответственно, вот это все пространство подогревалось. Начало пахнуть смолой. Смола там где-то вытапливается. Это у нас доски сосновые. Вот таким образом я понял, что сейчас все будет плохо. И пришлось мне все продувать. А спросите, почему я так топил целый день? Потому что когда я каркас сделал в одном месте, в кирпичную кладку, там кирпичная кладка, облицован камин с обратной стороны кирпичом, я туда дюбеля, по дурости, конечно, своей, с пластмассовые дюбеля вкручивал, вколачивал. И вот 2 дюбеля всего там. И вот они все пахли потихоньку. Стоит там посильнее затопить, они больше пахнут. Я решил их выжечь. То есть решил, что создам температуру критическую там в этой кирпичной кладке. Они там выгорят. Ну, в общем-то, план удался. Сейчас никакого дыма. Они выгорели. Но я чуть не сжег весь дом из-за этого. Да, вот, конечно же. Сколько лет, а ума все нет и нет. Да, я забыл сказать, что для вентиляции вот этого вот пространства между потолочного в спальне есть отверстие вентиляционное. Вот это вот. Вот это отверстие, это выход из самой каминной полости. И здесь сейчас выходит воздух, ну, те же там 200 градусов, уже не 200, а меньше. А вот это вот, то есть так просто вентиляция там бы не получилось. И сюда я хотел впоследствии поставить 2 40-миллиметровых вентилятора, которые бы сюда выдували тепло, которое скапливается там между потолочным пространством, и давали бы сюда дополнительное тепло. Но вот пока они не стоят, поэтому поэтому и произошла у нас вот эта ситуация.